Надо было помахать руками. Всем привет! Это видеоблог. С маминой селфи пап. Мы гуляем по Мурманску. Сейчас мы идем к памятнику трески. Рыба, которая кормила весь город во времена Великой Отечественной войны. Хочется еще напомнить также, что Мурманск — это город-герой. Здесь было спущено более 185 тысяч бомб. Город отстояли.